Быстрый обзор на самую тихую масс-маркет клавиатуру Collabo AK и Dark Project KD5075. Начнем с распаковки. В комплекте у нас брендовый кофр от пыли, сама клавиатура в транспортировочной упаковке, а также обычный кабель USB-A на USB-C, сменные свитчи, демпферы, запасные кейкапы, если вы не любитель вычурного дизайна, металлический брендированный пуллер для свитчей и проволочный пуллер для кейкапов. Продается эта клавиатура в известном магазине с названием из 3 букв в цену 6299 рублей. Клавиатура имеет Gasket Mount, смазанные стабы, хотя можно было бы смазать и свитчи. Кстати говоря про них, это AK Fairy Silent. Ну очень тихие свитчи. При тайпинге пришлось гейн выкручивать на максимум, но теперь перейдем непосредственно к нему.